Баркинхоев Жупикар Мусаевич, 16 1994 года, родом с Ингушетии, Республика Ингушетия, город Назрань. Я добровольно даю согласие на запись на интервью. Э, за что сидишь? За грабеж. Нет. Сколько? Четыре. За что? За грабеж, за кражу. Все четыре? Да. Поймали в Москве. На что ворвал? Обычные деньги. Как это происходит? Ну, я напивался. Две банки пива. Девятку. И выходил на охоту. У кого что есть. Если вижу пьяных, то есть сам сам лезу в карман, вытаскиваю и на лыжи. Приехали эти военторги, предложили мне подписать контракт. Я сказал, я не хочу туда ехать. Потом меня закрыли в камеру, потом позвали оперативку, где опера сидят. Начали меня задавать, почему ты не хочешь. Я говорю, я не хочу там умирать. Я знаю, что там творится. Не подпишешь, говорят, мы тебе подпишем срок сверху. Также военторы сказали, если не будешь подписывать, за измену родины срок тебя будет. И вот они мне заставили так подписать на год. А потом сказали до конца и я, я два раза убегал от них. Куда убегал? Пытался Россию убежать. Как ты было не понял. Ну, я первый раз посмотрел на это происходящее и начал убегать. На границе меня поймали, привели, избили за то, что я убежал. Второй раз хотели, чтобы я на мотоцикле заехал, и на мотоцикле я свалил тоже в ту же сторону границы. Одну пост я объехал, второй пост нет. Там машину остановили, военная полиция, меня задержали. Мне сначала сопровождающий показывают дорогу. Он мне довел какую-то дорогу там разломанную. Все, говорит, отсюда поедешь прямо. Я говорю, хорошо, он уехал. Я дождался, пока он уедет. Я развернулся и запятисотился на ней же. И по дороге ее скинул. И дальше пошел пешком? Нет, мне там пацаны там по дороге, которые сидят. Я попросил до этого попасного довести. И мотоцикл можете говорит, себе оставить. Они довезли. Я обошел один пост. Через поле обошел ее, а второй не, не получилось. По дороге меня выпущенники задержали. Все, что хотели, забрали из сумки. Ну там энергетики, там, пожрать, сигареты, все, что они захотели. И я в 25 году должен был в январе выйти. Тебе оставалось три месяца сидеть, и ты согласился. Я не согласился. Я же говорю, я когда пришел к военторгу, они когда пришли, сказали, подпиши. Я говорю, я не буду подписывать. И все, мне сразу камеру закрыли, потом опера подтянули. Угрожали. Наркотики, не наркотики, подкинем сейчас, получишь червонец срока. А потом они мне угрожали, что ты изменяешь родине, не подпишешь, ты получишь срок. Мы в хате там сидим только по одному, по двое, потому что хаты маленькие. Ты кто был по касте? По касте? Мужик. А, просто мужиком жил. Ну, а что блатные говорят про войну? Да, они между собой свои воровские понятия только решают. Им главное деньги, и вот они общак, не общак собирают. У концовки это общак. Кто-то видит, кто-то нет. Mm -hmm. То есть они затягивают сигареты себе нормальных, а на разгонную ерунду затягивают, чтобы мужикам разогнали. Почему решил сдаться? Потому что надоело это все. Ну, что, что именно надоело? То, что нас они отправляют на мясо. Поэтому я вылез и поднял руки, сказал, не надо ничего делать, я иду за вами. Полтора недели просидел, просил каждый день, чтобы что-нибудь скинули, поесть воды. Ни разу не скинули. Они сказали, да, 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 завтра, завтра. В концовке ничего не скидывали. Ни мне, ни другим не скидывали. Обманывали. Потом я вылез, начал по лесу искать сам. Нашел что-то? Воду, нашел, потом меня. Дрон спалил, что я там хожу. И два раза мне скинули, потом я вылез, махнул рукой, не надо ничего скидывать. Я добровольно э, сдаюсь. Чей дрон? Ваш. Да. То есть, дрон, за, за которым ты пошел? Да, да. В мы тебя увели. Да. В конце меня встретили два бойца, связали руки. Я с ними дожидался машину. Что тебе дали? Какую амуницию? Вот то, что на тебе сейчас надето, это ты сам купил или выдали? Нет, я сам купил. Они выдавали зеленку. И у тебя плиты? Те, что на вы выдали? Нет, плиты. А где твои плиты? Мне без наеда дали ее. Броник они мне сами дали. Без плиты. Без одной или без двух? Без двух. Форму я покупал сам. А этот они мне дали. То, что нашли. Без плиты? Да. Проверяли, Открывались, смотрели. Не фапам, а бейсбол. Это твоя аптечка? Сразу? Нет. Аптечка у меня вот там лежит. А зачем кошка? Ну, чтобы что-нибудь зацепить. Что-нибудь это что? Ну, там, рюкзак какой-нибудь, который валяется. У тебя родные есть? Да, есть. Кто? Мама есть. Жена, дети. Будущая. Жена. Отец. Отец погиб. Где? В Чечне. Ну, в каком году? В 95-м. То есть отец у тебя воевал с русскими, а ты воюешь за русских. что я ей скажу? Может, поговорить о том, что не скоро здоров, плену. Привет, Оль. Привет. Мы не скоро увидимся. В смысле? Потому что я в плену нахожусь. Как? Ну вот так. Да, тут нормально обращаются, все хорошо. Точно. Да. Удивилась. Э, Ингушети этот военкомат, отправишь, покажешь, что я в плену, все нормально, относится хорошо. хорошо. Прям завтра это сделай. Да убери Это эту что? тварь рядом, которая стоит. Это кто там рядом? София. Кто? София. Это кто? Это подруга ее. Ты еще не выкинула ее? Я тебе время давал, 31 числа, и все. Сегодня 31 число. Она сегодня там не должна была быть. Успокойся. А почему тебе не нравится его, ее подруга? Бухает много. А можно, а, там написать, а поменяю, а Мой? Фамилия, имя отчество. Да. Пиши. Говори. Баркин Хоев. Угу. Хаджибикар. Как? Хаджибикар. Угу. Мусаевич. И это тут В ноль восьмого. 1994 Хорошо Завтра же займитесь этим вопросом Хорошо, я завтра схожу в военкомат в любое ближайшую... Ваша девушка не знает вашего имени, фамилии, отчества? Это... Это... Трудно ей говорить, я уже сколько раз отправлял. Он не ну, честно, мы не над... недолго. Месяца вот три. Я здесь познакомился. Есть чат такой угу. Вот через познакомился. Вы вживую с ней или нет? пока еще нет. Я хотел подать на расписание. Командиры говорят, будешь ждать месяцами. вы с ней даже не виделись, как, можно? Она приехать готова, чтобы расписаться. А командиры говорят, нет. Ну что, будешь ждать долго. Что я в первую очередь хочу сказать, я очень благодарен, что меня оставили живым, здоровым. Также накормили, напоїли. напаїли. дуже сильно. При звичайному убліті наших позицій ми помітили рух якогось військовослужбовця близько наших позицій. Коли вияснили, що це не наш, ми нанесли вогневе ураження зі скідів. І за сильного вітру ми не попали. Після чого спостерігали картину, як цей військовий. Незрозумілого походження, піднявши руки, виходить на дорогу і показує, що він здається. Далі ми йому почали натякати дроном, що йди за ним. Він почав рух з піднятими руками, і він пішов. Далі ми вивели його в тил наших позицій. Максимально те, що ми могли дізнатися, ми дізналися. Про найближчих його товаришів, які ще були знищені в перший день їхнього заходу, про що він не знає, а також про деяких його командирів та приблизний маршрут руху їх до наших позицій. Більше всього дивує, що його батько загинув в Першу Чеченську війну, а він воює зараз проти України.